Привет, друзья! Сегодня первый день после трехдневного проливного дождя. Прям не дождь, а дождище. Мы уже просто уморились дома сидеть безвылазно. И решили побетонировать. Но вроде по прогнозу дождика нет. Пасмурно-то пасмурно, но вроде дождей не передают. Ну, на крайний случай, полоску бетона мы закроем. И такой полос есть, и клееночка. Там, конечно, с крыши бежать будет. Ну, сейчас это придумаем. Пока дождя нет. Но это невыносимо. Сережа напугал меня. Невыносимо. Ну, столько вообще безвылазно дома сидеть. Это ужас какой-то. Уже и выспались, и отдохнули. Так как был дождь и там сильная грязь, мы решили отсюда. Ну, эту сторону. Здесь, конечно, будет капать, если дождь. Но мы все накроем. Накроем, доски положим. Самое главное, чтобы схватилось. Я думала, нереально по гравию катать. Но ничего. Отбили. Такая нитка с каким-то мелом. Там что-то такое. Вот так вот чик оттягиваешь, и она уровень отбивает. В принципе, уклончик есть. Дорожка получается широкая, хорошая. И как отмостка. И плюс дорожка. Вот теперь симпатичненько получается. Клумбочка, камешки мои любимые. Кто-то говорит, засыпала весь двор галышами. Да, я такая каменная душа. Мне нравится. Кому не нравится, тот не делает себе камни. А мне нравится, я делаю. В общем. Цемента немного купили, ну, доделаем. Бетономешалку съездили в другой магазин, купили еще раз подшипники. Но пока крутит. Не знаю, сколько штук бетономешалок, но уже штук 10 открутила. Так что немножко экономим. Нету 20 тысяч, прям ну нету на новую бетономешалку. Видите, мы ее ставим рядом с гравием. Песочек, 3 ведра. Я здесь недалеко его таскаю. Песок, конечно, после дождей сырой, ужас. Еще и вывалили его в яме. Следующую машину надо там на горке где-то высыпать. Это доработаем тогда уже, а тогда уже новую машину. И все, и цемент у нас здесь. Я набираю полностью цемент, ну, ведра, песок, фибру. Все ему наколачиваю, приношу, ставлю аккуратненько. А Тёма здесь уже колдует сам. Жидко, густо. Сережа его просит пожиже, погуще. Ну, в общем, конечно, с Артемом быстрее намного. Так мне приходилось и колотить, и таскать, и Сережа бегал. А так я просто ношу. Сережа тачкой катает. Нормально. Холодно. Утром сюда пришла прям в шапке. Шапки, кофте, одетые все прям. Ну, сейчас вроде как или просто поработали, ну, согрелись. Ну, а так вообще прям как осень. Что за погода? Это ужас. Такой весны я не помню. Правда не помню, чтобы третий месяц, март, апрель, третий месяц, проливные дожди. Было там несколько дней. Там, ну, за 3 месяца, может, 2 недели была хорошая погода. И все, и дальше все. Одни дожди. Так что бетонирование с трудом, со скрипом. Тёма машет. Но продолжаем. Ну, а что делать? Хотели в дом. Ну, в дом надо там еще гравия подвозить. Еще надо как трамплин мастерить. А доски все сырые, мокрые. Сережа говорит, не хватало, Сима, чтобы ты подскользнулась и убилась. Поэтому я говорю, давай хоть что-нибудь бетонировать. Поэтому мы решили отмосточку. Отмосточку-дорожку. Гравиочек уходит, прям мама не горюй. Сейчас хороший раствор получился. То густой, то жидкий. Не угадаешь, все из-за песка.
так он тачкой. Как бы я не хочу сказать, что это легко и просто, но тащить туда бетономешалку еще хуже. Надо все равно эту тачку с гравием. А, Тёма ругается. А что, песок закончился? Да, да. А песка нету, Тём? Песка нету. Песка на сейчас нету? Ладно, ребятки, я буду закругляться. Это песок. Как ты быстро заколотил, да. Я говорила, надо было 9 ведер песка. Что я рассказывала, сбил у меня. Просто все равно гравий сюда таскать сюда цемент, таскать сюда это. Ну, решили, что тачкой как бы легче. Конечно, в доме мы будем бетонировать, туда мы будем навозить гравия, песок, потому что раствор по трамплинчику, видите, повыше здесь тяжеловато. А так, ну, боюсь, у меня последний мешок цемента остался, боюсь, наверное, не хватит. 6 ведер. Наверное, до угла не дойдем. А может и дойдем. Ну, ничего, поставим досточку и потом... Хорошая, прям отличная дорожечка получается. Да, Сереж? Хорошая, широкая. Короче, в этом году столько бетонных работ. Ну, ничего. Их все равно делать надо. Сразу двор становится, так преображается. Как ни крути. Бедная тачечка, конечно. Скоро и тачечка захочет к бетономешалке на пенсию. Я там где-то ролик видела, ребенок маленький плачет и говорит, хочу на пенсию. Так и наша бетономешалка с тачкой скоро захотит на пенсию. Ладно, ребятушки, сняла, показала, работаем. Пойду, а то Тёма еще и ведра потаскает, и еще это нечестно будет, надо участвовать. Все, всем всего хорошего, доброго, пока-пока.